Вас у ефірі програма Погляд. На яких кладовищах дозволено ховати у Дніпропетровську? Хто займається благоустрим, цвинтарів та що робити з закритими кладовищами? Про це дізнаємося від директора комунального підприємства Ритуальна служба Ванди Сіровської. Ванда Сіровська народилася у Дніпропетровську. Освіта вища закінчила Дніпропетровський національний університет. Спеціальність правознавство». Протягом 15 років працювала керівником комерційної фірми СІТУЗ. З 2011 року очолює комунальне підприємство Ритуальна служба Дніпропетровської міськради. Привіт вас, Ванна Ніколана, нашій студії. Підприємство, которое зараз розглавляєте ви, було создано не так давно, несколько лет тому. В чому була необхідність його создання? 10 іюля 2003 року був. принят закон Украины о захоронении и похоронном деле. Статья 9 этого закона говорит о том, что органы местного самоуправления должны создать коммунальное предприятие, которое будет отвечать за сохранение в городе Днепропетровске и уборку на кладбищах. Таким образом, предприятие создано в декабре 2003 года и работает уже на сегодняшний день 9 лет. Коммунальное предприятие в городе Днепропетровске считается единственным специализированным предприятием, которое оказывает услуги по захоронению безродных. Основная цель коммунального предприятия – это оказать услуги по захоронению, предоставить ритуальную атрибутику. Долгое время существовало ваше коммунальное предприятие, но в принципе очень мало горожан знали о том, что оно работает. Вот что тогда происходило на кладбищах, кто за что там отвечал? Коммунальное предприятие первый раз на баланс приняло 7 кладбищ. Из 7 кладбищ, действующих только 2 кладбища, 5 кладбищ имеют статус полузакрытых. Полузакрытые кладбища — это при соблюдении санитарных норм в семейных могилах можно оказывать захоронение близких. До принятия кладбищ на баланс кладбища в городе принадлежали районным исполкомам. Кладбищами заниматься было некому. В основном занимались на них частные структуры, которым не было дела до уборки, дорог, освещения, санитарных норм. И порядка на кладбище не было. Постоянно был вандализм, кражи и жалобы. То есть они формально только зарабатывали деньги на том, что провели захоронение, а в каком состоянии сама территория кладбища, то есть это не Отличать их не. было. за это было абсолютно некому. Скажите, насколько легко смирились частные фирмы с тем, что появился ну, такой мощный конкурент, это фирма, коммунальное предприятие? Нелегко. Смириться с этим частным предпринимателем совершенно не хочется, так как порядок на кладбищах никого не интересует. Частные фирмы преследуют свою цель, а коммунальное предприятие несет ответственность перед всеми горожанами города, перед родственниками близких, вот, за наведение порядка, за оказание услуг по захоронению, по содержанию кладбищ их территорий. В каком состоянии вы получили кладбище на баланс? Что там было? Первое, на что, первое, когда я увидела состояние кладбищ и вообще поставленную работу, больше всего на меня произвело впечатление — это количество жалоб. Количество жалоб от населения как в правоохранительные органы, так и в городской совет. На воровство, на вандализм, на беспорядок и большое количество мусора на кладбищах. Нет подъездных путей, нет дорог. Как бы Ограждения практически отсутствуют на многих кладбищах или находятся в разваленном состоянии. Нет условий для работы обслуживающего персонала, охраны кладбищ. Инвентаря недостаточно было для того, чтобы убирать тоже и следить за санитарным состоянием кладбища. Что за эти годы уже сделано вами, вашим предприятием? Сколько средств потрачено? Сделано очень много. Средства, которые выделяются нам бюджетом, конечно, они очень недостаточно для этого, но мы справляемся и путем зарабатывания хозрасчетного, ведения хозяйственной работы предприятия. Сделаны такие работы, как отсыпаны дороги и подъездные пути на кладбище, которое действующее, на Краснополье, на кладбище, которые являются полузакрытые, это Запорожское, Сурско-Литовское, действующее кладбище Новоигринское. Сделаны и восстановлены заборы. По просьбе жителей на поселке Западном установлено 150 метров забора, который разделяет ближайший частный сектор проведена и установлена на Сурско-Литовском кладбище восстановлены пункты для приема воды и возможности ее необходимо взять людям, которые посещают кладбище. Восстановлены и отремонтированы санузлы. На 18 кладбищах города установлены места для сбора мусора, которые отгораживают облез могил, на что поступали, в свою очередь, постоянные жалобы. Проведена очень большая работа, и сейчас уже заканчивается линия электропередач на кладбище Краснопольском, которая сейчас действующая. Вот. Это появится там освещение, насколько я понимаю. Да, будет освещение, которого на протяжении многих лет, последних 5-7 лет, или с момента существования этого кладбища, так до сих пор еще и не было. Возможно, есть какие-то цифры, сколько в общем потрачено на благоустройство? Может, за текущий год, либо за прошлый год, либо какая-то общая а, статистика? Ну, такой общей цифры я вам не скажу, потому что ну, вот, за год полтора миллиона выделяется нам на уборку и содержание кладбищ. На восстановление потрачено где-то около 1600, наверное, за год. На то, чтобы это все восстановить. Как бы, ну, точную цифру я не могу сейчас сказать. Для обеспечения населения ритуальными товарами открыт на левобережном отделении по улице Кассиора 31 пункт приема заказов для населения. То есть вы, если мы раньше видели офис везде частных ритуальных контор, то сейчас коммунальные предприятия тоже становятся, скажем так, расширяют свою сеть, становятся все-таки доступнее гаражам. По просьбе жителей открываются точки, киоски, которым очень тяжело ездить, особенно пожилым людям в одну часть города для оформления заказов. Поэтому открыто как правобережное отделение на улице Погребника 18Б, так и левобережное по улице «Кассиора-31». Также на кладбищах был безхозяйственный проезд транспорта, грузовых машин. Для урегулирования движения на территории кладбища, как отдавая память родственникам и близким, установлены шлагбаумы, чтобы прекратить доступ всех, кто недоброжелательно заезжает на кладбище с целью там, воровства или вандализма. Скажите, когда мы уже заговорили о финансах, то какая польза, польза городскому бюджету от, действия, от деятельности коммунального предприятия? Коммунальное предприятие находится на общей системе налогообложения, то есть сплачиваются все налоги в бюджет. По количеству захоронений в среднем в городе в месяц полторы тысячи захоронений. Из них 400 или 500 проводит коммунальное предприятие, остальные две трети части проводят частные структуры. Коммунальное предприятие платит все налоги, получаемые от оказания услуг. Вот. И где-то в год эта сумма составляет до миллиона. То есть до миллиона получают городской бюджет, городской а не частные бюджет. структуры. Частные структуры, как правило, у нас и в городе свыше 60, которые официально зарегистрированы, которые имеют право оказывать ритуальные услуги по захоронению. Они все, как правило, на едином налоге. Единый налог частный предприниматель платит от 200 до 300 гривен. Если взять в среднем, подсчитать 300 гривен и умножить в среднем на 60 предприятий, скажем, которые там официально зарегистрированы, и умножить на 12 месяцев в год, то 2000 в год получает, 200 тысяч, прошу прощения, в год получает от частных структур, которые две трети хоронят на кладбищах частной фирмы. А коммунальное предприятие в год платит от 900 до миллиона всех налогов в городской бюджет. Скажите, пожалуйста, сейчас уже наведен порядок с реестром умерших граждан, в единую книгу реестра умерших? Да, полностью компьютеризирована вся система и учет ведения регистрации в единую государственную муниципальную книгу города. Также работают пункты как на правом берегу, на погребника 18Б и на Кассиора 31. То есть до того, как существовало коммунальное предприятие, в эту книгу вносили всех или частную структуру не сильно, скажем так, заботились? На сегодняшний день те захоронения, которыми занимаются частные структуры, и по сегодняшний день они могут не попасть в регистрацию в муниципальной книги, так как граждане, которые к ним обращаются, они этого не знают, а частные структуры в этом абсолютно не заинтересованы. Зачастую даже эти граждане не попадают на городские кладбища, потому что им советуют их вывести на близлежащие кладбища, которые находятся за чертой города, в населенных пунктах, запугивая, что цены на городских кладбищах очень высокие. По ценам вы конкурентно способны с частными структурами, то есть цены у коммунального предприятия ниже или выше все-таки? Цены у коммунального предприятия фиксируются положениями и расчетами. Коммунальное предприятие руководствуется только положением и данными расчетами, на основании которых они согласованы, провели, прошли все экспертизу и мы на основании них работаем. Коммунальное предприятие это орган исполнительный, который подчиняется жилищно-коммунальному управлению и местным советам. Поэтому все цены, которые у нас есть, они всегда есть во всех прескурантах, они всегда есть на всех товарах. Приходя в пункты обслуживания и договора заказов коммунального предприятия, каждый может ознакомиться, спросить и убедиться в постоянных ценах. Скажите, пожалуйста, если мы уже заговорили о кладбищах, о проблеме закрытых кладбищ, вы сказали, что хоронят за чертой города. У нас есть сюжет, жители улицы Петрозаводской, они утверждают, что вот кладбище буквально уже ворвалось в границы населенного пункта. Давайте посмотрим материал. Кладовище на вулиці Петрозаводській закрили майже 15 років тому, але поховання тут тривають і досі. От ці всі могили, всі не похоронені. Вод. Я же говорю, этих вод місяців. П'ятий місяць, там четвертий місяць, второй 2012 року. дванадцятого цього нічого не було. Майже сторічне кладовище і дійсно закрите, але ховають тут на цілком законних підставах. Запевняють у комунальному підприємстві ритуальна служба. Статус складища закрите, але можна підзахоранювати. Родственникам в сімейне місце захоронення. Окрім того, нові поховання не порушують кладовища. Граніці кладовища до дороги і е, останнє захоронення, яке б існувало раніше, ні на сьогоднішній день. Але навіть за цих умов цілковитиї законності мешканці правого будинків упевнені кладовище і їх до могили доведе. У нас немає тут водопроводу, ми пользуються колонками і звичайними колодцями. Ми в общем визвали незалежного експерта, який нам брав у нас воду в частних секторах. Сказали, що даже цією водою ноги даже гаримить. Нереально. Представники КП Ратуальна служба кажуть, у такій антисанітарній ситуації винні самі мешканці. Складбище образувалось в 1920 році. <кій> <кій> Жили вдома, построєний гараж гаражі Поже. То, якби как бы, ті санітарні норми не саблюдіни, ну ні повідні кладбище. Хто б не був винний, але річ зовсім в іншому для мешканців прилеглих будинків. Кладовище може стати небезпекою. Аби запобігти цьому, люди прохають лише про одне: встановити паркан. Звернулись уже в усі інстанції. Я услышала за гарячою лінію Олександра Вілкула і решила, это це була остання… надежда обратиться именно к нему. Я обратилась на горячую линию, в которой мне сказали, да, мы обязательно вам поможем. Без уваги Юлии и действительно не залишилось. Нам начали приходить письма из санстанции, из ритуальной службы и еще с других инстанций, в которых указано, значит, сам отписала нам, что они дали распоряжение о ритуальной службе, действительно здесь катастрофа, обгородить территорию забором. Листи листами, а паркана и доси мая. У КП ритуальная служба биткаются. Не вистачає ані часу, ані коштів. За один год решить все проблемы, которые скопились годами, десятилетиями, коммунальное предприятие за один год не сможет. Мешканці вулиці Петрозаводської вирішення усіх проблем і не вимагають. Достатньо від них лише відгородитись парканом. От скажіть по просмотреному сюжету, які у вас коментарі? все таки хто на кого наступає? Кладбище на жилой сектор, либо жилой сектор на кладбище. Вы знаете, вот из показанного сюжета, конечно, очень понятна вот, э, просьбы этих людей, э, которые связаны по кладбищу улицы Петрозаводской. И, конечно, стоит на это обратить внимание, и никто этот вопрос не оставит без внимания, так как кладбище находится у нас на балансе, и мы первые, которые заинтересованы им помочь и отозваться. Но хочу, конечно, сказать к тому, что здесь вины коммунального предприятия абсолютно нет. У меня вот есть документы, решения из Полкома, что по улице Кировоградская 294А и 294В есть факт того, что эти строения были построены самовольно и узаконены они в 1987 году, а кладбища Создано. В 1920 году, на что даже свидетельствуют памятники, на которых можно увидеть захоронение. Границы кладбища абсолютно не нарушены, то есть, все подзахоронения родственников или местных жителей там произведены, согласно из сюжета, на территории кладбища. Вот. Таким образом вопрос ограждения конечно остается открытым. Ну, скажу, что по первой просьбе обращения этих граждан уже мы как бы, вот, меньше года, наверное восемь месяцев, как занимаемся этим кладбищем нами вывезено очень большое количество мусора очень большое технического мусора. И вот из сюжета видно, что абсолютно чистая, убранная территория, и она поддерживается в хорошем состоянии. Вопрос забора мы рассматриваем. Мы обращаемся и с просьбой помочь, и своими силами. И этот вопрос стоит на сегодняшний день на первом месте по финансированию. Это части этого ограждения, потому что там существует, как по выезду на кладбище, могу сказать, что за ограждение там существует, но именно в этом разрыве его сейчас нет. И поэтому мы этим занимаемся, и я думаю, в ближайшее время, к концу октября оно уже будет восстановлено. Скажите, если мы уже заговорили о закрытых кладбищах, сколько их в Днепропетровске, какая вообще ситуация с ними, что с ними будет дальше? И, скажем так, выдерживали нагрузку существующие открытые кладбища, хватит ли места там. На сегодняшний день в городе Днепропетровске 42 кладбища. Эти кладбища не все находятся на балансе у предприятия. Есть кладбища закрытые, на которых уже очень давно не производят захоронения, и есть кладбища, которые действуют. По количеству мест на действующих кладбищ осталось земли, ну, наверное, еще на год, а может быть и меньше. Поэтому сейчас рассматривается, есть решение сессии, решается вопрос о выделении материальных средств на проект отвода земли под новые захоронения. То есть появятся новые кладбища, я так понимаю? Будет, скорее всего, возможность расширения прилегающих земель уже существующего кладбища. Скажите, вот закрытые кладбища, если там похоронены родственники, можно ли сейчас осуществляется ли подзахоронение к родственникам, скажем так? На тех семейных могилах, где санитарные нормы соответствуют под захоронению осуществляются захоронения родственника при наличии свидетельства смерти и свидетельства того, что эта могила является этих родственников. Скажите, пожалуйста, если человек, вот недавно переехавший в город, он не знает еще ни ситуации с городскими кладбищами, которые открыты, ни которые закрыты, а вот у него, не дай бог, случилось горе. Куда ему обращаться, как он может узнать вообще, где возможно произвести захоронение и как не попасть на крючок к аферистам, которые будут, скажем так, продавать нелегальные места на кладбищах? Значит, согласно статье 12 закона о захоронении похоронном деле, чтобы получить врачебную справку, в первую очередь, когда случилось горе у людей, необходимо позвонить и вызвать врача или позвонить в скорую 103. Второй звонок обязательно нужно сделать в милицию для свидетельствования и набрать 102. Третий звонок нужно позвонить в ритуальную службу и обратиться для того, чтобы можно было провести и согласовать место, дату и время о захоронении. После получения медицинских справок и заключений обязательно нужно обратиться в отделение ЗАГСа, получить свидетельство о смерти. Это единственный документ, который позволяет приступить к копке могилы, после чего коммунальное предприятие, ритуальная служба может и имеет право приступить к захоронению. После этого мы посоветуем, как лучше провести и организовать процессию. Человек может выбрать приемлемые для него атрибутики, а мы, в свою очередь, подскажем, как можно по его желанию это все организовать и провести, чтобы он не знал ни вопросов, ни проблем, чтобы он не сталкивался и в горе не остался один на один. Скажите, как вот, еще вопрос был, как не попасть на, на крючок к аферистам, как распознать аферистов? К сожалению, мы не можем повлиять на оперативную работу частных структур. После того, как происходит в семьях горя, зачастую частные агентства звонят, скорбят и предлагают свои услуги. Конечно, граждане, которые не связываются с этим, не владеют этими вопросами, соглашаются на оперативную помощь тех фирм, которые им звонят. Но в ценах, которые они им предлагают, уже заложен тот порядок цифр. И те средства, которые они тратят на то, чтобы узнать адрес этого человека и благодарить. То есть, грубо говоря, они платят еще информаторам Да, Информаторам, которые дают им информацию о том или ином умершем. Человек оплачивает двойной, а то и тройной тариф. Предлагаются цены одни, потом по вопросу захоронений добавляются еще идут доплаты. Документы дают фальшивые. Люди на основании этих документов в другой раз не могут получить ни льготы, не могут получить ни пособия, не знают о тех льготах, которые им предоставляют. Таким образом, люди оказываются обманутые, которые потом приходят в государственные службы или в соцстрах для получения пособия, страдают, и никто им уже не может ничем помочь. Бывают такие случаи, когда люди хотят уточнить и спрашивают о агентах, вы являетесь государственной службой. И сейчас даже частные структуры идут на то, что называют себя государственной службой. И когда к нам после этого приезжают граждане, к сожалению, мы тоже стараемся им помочь, но не всегда это получается. Скажите, пожалуйста, если мы заговорили о льготах, вот вы говорили о том, что ваше коммунальное предприятие занимается также ну, похоронами безродных, то есть людей, у которых не было родственников. И какие есть льготы? Возможно, есть льготные категории граждан? Да, на сегодняшний день имеется льготная категория граждан. Это родственники могут обратиться, которые работали и пострадали в результате Чернопольской, в результате чернопольской аварии. Значит, льгота заключается в социальной помощи полторы тысячи гривен. Полторы тысячи гривен человек может сразу у нас выбрать на эту сумму. И если свыше захотел или есть возможность или родственники заявили желание, то в этом случае они должны будут доплачивать. Также у нас у коммунального предприятия оно является единственным, которое разработан и сделан соцпакет. Для населения, где в полторы тысячи гривен входят такой перечень услуг: это гроб, венок, договор заказа, оформление свидетельства о захоронении, катафальный транспорт на два часа, табличка с указанием имени умершего, одноразовая уборка опускания могилы. То есть это практически можно сказать, что это все похороны. Да. Ну, кроме полностью все похороны, да, которые мы предлагаем на эту сумму. То есть вот граждане тоже об этом не знают, и очень хотелось бы, конечно, и мы информируем, постоянно пишем в газетах, показываем, объявляем по радио, чтобы люди знали и наши адреса, и обращались, и не лишали себя возможности льготной категории. И вот буквально последний вопрос, у нас, к сожалению, эфирное время. Поджимает. А как Вы прогнозируете, как дальше будет развиваться коммунальная служба, коммунальное предприятие, ритуальная служба? Будет ли выдерживать оно конкуренцию с частными структурами? И, возможно, какие-то есть глобальные проекты, те же новые кладбища, те же усовершенствования уже имеющихся, приведения в порядок? Знаете, конечно, вопрос захоронений, он один из очень таких тонких вопросов. И вот, скажем жители и все граждане, независимо от материального достатка, независимо от своей веры и исповедания, обращаются и сталкиваются с захоронением родственников, оказанием ритуальных услуг и сталкиваются с посещением кладбищ. И только коммунальное предприятие, только городское управление заинтересована в том, чтобы люди получили правильную информацию, чтобы люди получили правильное внимание в этот момент, чтобы документы, которые они оформляют, не вызвали потом вопросов или недоразумений на получение пособия, справок или каких-то документов. Поэтому я уверена в том, что порядок будет дальше наводиться, что будет сохранена вся позиция и порядок, который ведется, работа по тому, что наше коммунальное предприятие, единственное в городе, в городе Днепропетровске, которое при оформлении документов дает все, необходимое, все необходимое, предоставляет, после чего не возникнет никаких проблем. Я вас благодарю за розговор. Глядачам нагадую, гостем нашим була Ванда Сіровська, директор комунального підприємства Ритуальна служба. Ефір програми Погляд добіг кінця. Вам бажаю приємного вечора. Бережіть себе та своїх близьких. Залишайтеся з 34-м телеканалом.